Незвичайний баскетбольний матч відбувся 19 липня у спортпарку Гілєль, що розташований у Старобазарному сквері. Показову товариську гру провели баскетболісти-колясочники зі спортивного клубу інвалідів Одеса Баскет. Задумка этого мероприятия уже должна была состояться 5 июля этого месяца, но по ряду причин и некоторых организаторских недочетов тех ребят, которые не смогли вовремя и правильно организовать эту встречу, я подхватил эту инициативу и решили вот, спортпарк Гелель совместно с обществом инвалидов Одесса Баскет провести такой показательный матч инвалидов на, на колясках. То есть, это очень достаточно, ну, не могу сказать, Сказать, что это не зрелищно, это действительно зрелищно, очень интересно, как люди с ограниченными возможностями борются и, ну, и играют действительно в баскетбол. У них есть свои правила, по которым они играют, но и скажу, что это надо иметь большую силу в руках, чтобы вот кататься туда-сюда 28 метров, ну еще и забивать мяч в кольцо. То есть большое спасибо ребятам обществу Одесса Баскет за то, что они поддержали мою инициативу, и мы совместно с ними проводим этот показательный матч. Что, надеюсь, что в ближайшем будущем это станет на постоянной основе, и мы будем проводить не только показательные матчи, а может быть в процессе, в процессе планируем проводить и непосредственно соревнования именно инвалидов на колясках. Наша организация называется Спортивный клуб инвалидов Одесса-Баскет. Она существует с 2001 года. У истоков ее стоял наш бессменный председатель Олег Александрович Прохоров. То есть, ну и со временем она начала обрастать людьми, то есть в нее входило все больше и больше людей. То есть у нас организовалась команда баскетбольная, и я ее капитан. То есть, и со временем пошло развитие не только мы культивируем баскетбол на колясках но и другие паралимпийские виды спорта как пулевая стрельба на колясках как маленький и большой теннис то есть но ну, помимо паралимпийских видов спорта мы стараемся еще вовлечь людей с ограниченной возможностью в активный отдых такой как дайвинг вот мы недавно открыли для себя дайвинг и благодаря усилиям нашей организации в Одессе для людей с ограниченными возможностями был устроен дайв-клуб. Это на территории санатория России на пляже. То есть, ну различные, различные направления отдыха, досуга, спорта, активного отдыха. То есть мы выезжали, когда ну, до определенных политических событий. В Крым постоянно. Там тоже ныряли с аквалангами. То есть выезжали здесь тоже, ну по Украине в разные места. Активно отдыхаем, живем, развиваемся и, и желаем это всем людям, которые попали в тяжелые ситуации, помнить и знать о том, что жизнь продолжается, она не зацикливается на коляске, на квартире, на кровати. То есть можно жить, радоваться жизнью, наслаждаться ей и получать 100% всего, что может позволить, а может быть и даже больше того, что может позволить себе любой человек. У нас есть наш друг. Да, который помогает нам с спортивной экипировкой, с мячами, там, с, ну, с разными, это магазин Руконор. То есть его бы хотел поблагодарить. Спасибо Сергею Стразову и его организации за возможность поиграть здесь на этой замечательной площадке, то есть потренироваться, по, ну, получить удовольствие. Організаторами показового матчу виступили спортпарк Гілель та спортивний клуб інвалідів Одеса Баскет за підтримки громадської молодіжної організації Стиль життя та Одеської обласної федерації баскетболу. Учасники клубу Одеса Баскет були умовно розподілені на дві команди по чотири гравці: Помаранчева Одеса та Синій Баскет. Зауважимо, що у кожній з команд було і по одній жінці-баскетболістці. Правила гри зрозуміло були. Трохи відмінними від класичного баскетболу, але головне залишилось як завжди було потрібно влучити м'ячем у кошик. Суперники грали 4 чверті по 10 хвилин, продемонстрували неабияку майстерність та подарували глядачам та уболівальникам справді цікаву інтригу та напружену боротьбу. Нікого не залишили байдужими, самовідданість та азарт баскетболістів-колясочників, відверто кажучи, просто неможливо було не захоплюватись їх мужністю та любов'ю до спорту спочатку уперед вийшли більш зіграні баскетболісти Одеси, які виграли першу чверть з рахунком 6-0. Втім, з часом баскет пристосувався до умов гри, та дві наступні чверті завершились у нічию з однаковим рахунком 4-4. Перед початком четвертої чверті Одеса вигравала 14-8, Але у останні 10 хвилин розігрався легіонер баскету Сергій Орлов з Лисичанську, який зараз. Лікується у санаторії куяльник. Саме його зусиллями сині спочатку зрівняли рахунок, а під завісу матчу вийшли уперед. Одесі не вистачило кількох секунд, аби знову відновити рівновагу. Та гра завершилась перемогою баскету з рахунком 16-14. Кращими гравцями матчу стали Андрій Боярський у складі Одеси та Сергій Орлов у складі баскету. Хорошо. На повітрі, в воздухі. как-то так вы стали сегодня самым результативным игроком насколько вам сложно было мне не сложно было мы уже давно просто не тренируемся после смерти бориса Давыдовича мы не тренируемся там в доме с ангелом вот и не было причины там подойти к заместителю благотворительного фонда мои будни будущее вот, сейчас есть причина, мы хотим возобновить тренировки и соревновательную деятельность. Я знаю, что вот вы выезжаете, ну, не именно вы, а вся команда выезжаете, в том числе даже за границу на какие-то соревнования. Ну да. А раньше ходили в связи с, ну, вот с кризисом в стране. Пока мы не ходим, ну, не ездим. Ну, собираемся вот возобновить эту деятельность. Мне очень понравилось все. Я играю в баскетбол первый раз. Никогда в жизни не играл. Я инвалид полтора года, вот пригласили поиграть. Организовался Прохоров Олег. Большое вам спасибо. Мне очень все понравилось. Я в восторге. Я бы играл бы всю жизнь. А как же, вот вы говорите, вы первый раз играете, так удачно получилось? Ну, я как? Когда был здоровый, любитель был, играл просто там, футбол, баскетбол. Вот так, ну, более-менее получается. Вот, сами видели результат. Ну, в общем, сегодняшнее мероприятие, я так понимаю, что всем понравилось, да. И, наверное, при возможности будет еще такие. Я, конечно, если только при возможности, если только позовут, я только за, хоть завтра. Я всегда хочу играть. Мне понравилось очень, да. Я благодарен всем. Спасибо. По закінченні показового матчу усім його учасникам від організаторів зустрічі були подаровані книги БІПА, у якій розповідається історія одеської баскетбольної команди майстрів. А на завершення усі разом сфотографувались на добру пам'ять про цей цікавий баскетбольний матч. Дуже хочеться сподіватися, що він був не останнім. Та з часом ми зможемо побачити міжнародні зустрічі за участю баскетболістів зі спортивного клубу інвалідів Одеса Баскет.